Добрый день. Верхман Юрий, глава правления организации «Спорт против наркотиков» и глава комитета по работе с международными организациями Общественного совета Министерства иностранных дел Украины. Сегодня мы наблюдаем здесь товарищеский матч, такую акцию, под названием «Надия есть», где на одном футбольном поле сегодня встречаются бывшие наркозависимые ребята, ребята, которые проходят реабилитацию от наркотиков, от алкоголя. Вот. И национальная сборная Украины среди медицинских работников. И я хочу отметить тот факт, что действительно на сегодняшний день, нелегкий день в нашей стране, вот такие вот подобные акции, они служат единству они служат действительно само название надея есть говорит о многом поэтому мы с удовольствием откликнулись на такой турнир на такой матч и данным действием мы хотим показать в первую очередь тем ребятам, которые на сегодняшний день попали в страшные проблемы наркомании, алкоголизма, что действительно не стоит опускать руки, что действительно жизнь на этом не заканчивается, что действительно выход есть и нужно только принимать радикальные решения в самом себе, делать правильные выводы и становиться на правильные рельсы, вот и строить жизнь по новому. И я думаю, что эту проблему нужно решать только сообща, только в таком дружеском дружеском атмосфере в единстве вот и я уверен что сегодняшняя вот акция которая будет сегодня проходить здесь она послужит толчком а, а, но к единству к единению, послужит толчком такой к дружбе и многие ребята мы уже видим перед игрой они уже подружились они уже обменятся телефонами и это здорово это то что называется здоровыми нормальными процессами которые должны проходить в нашем государстве в нашей стране в нашем обществе поэтому Поэтому хочется отметить действительно всех людей, которые помогают, помогают и будут помогать подобным явлениям, подобным вот таким вот турнирам, матчам. И Пользуясь случаем, хочу поблагодарить Вячеслава Аксененко, президент компании «Газда», Ивана Еремчука, всю команду сборной Украины среди медицинских работников, потому что действительно люди проникаются к этой проблеме и действительно ну, откликаются вот на такие вот мероприятия. И дальше мы еще будем больше и больше развивать ну, вот эти вот мероприятия.